Приветствую всех, друзья! Прибыли мы вот в такой шикарный зимний лес. И прибыли, к сожалению, не на коп. Многовато снежка. Что, Сергей? Проведем тестик, не? Ага. Отлично. Куда ты в меня кидаешь, а, бандит? Хотели мы провести, ребят, тест. Много, конечно, в интернете есть. Но вот как-то мне смотрю и не верится. Как у нас реагирует золото на МД. Сегодня мы попробуем этот тестик, проведем. Посмотрим. Ну да, вот золотая монетка, как она звучит. Интересно-то посмотреть, правильно? И сейчас мы с тобой попробуем. Так, ну и тестить мы сегодня будем, товарищи, вот таких 5 рублей. Гуртик, вы, надеюсь, видите. Камера у меня другая. Вот он. Вот такая. Подожди, плоховато отсвечивать, наверное, да? Такая пятерочка Николая II. Она 1899 года. Вот так вот. Мы сейчас пакетик положим, потому что в землю ее как бы кидать не стоит. Да и жалко. Взяли мы ее у одной бабули для теста. Дала нам. Она говорит: смотрите, ребята, не потеряйте. Потому что монетоз ей досталось от ее бабки и по наследству. Так вот. Монетка все-таки дорогая. Интересная. Вот такая красавица. Вот такую найти, ребята, а? Счастье было бы. Просто супер. Ну, вот так вот. Вот такая монета, ребят. Не чищена. Где-то, наверное, валялась у бабульки в закромах. Пылилась. Вот так вот. Вот она. Чтобы у вас не было сомнения. Узорчики. Гурты. То есть монета настоящая, ребят. Ну а там, как вы будете думать, это уже ваши мысли. Есть ваши мысли. Я думаю, вы в комментариях напишите. Так, вторая у нас будет. Так, монетку можем сюда. Вот такая сережка. Ну, правда, здесь золото низкопробное, но все равно золотишко. Где тут клеймы? Тоже вот, я надеюсь, вы их видите, да? Хотя вот в руках телефончик держу, дрожит. Я так понимаю, плоховато. Надо будет видно. Ну, ладно. Ну и серебришка у нас будет на тесте. Вот такой полтинничек Николая II. Вот так вот. Да что ж такое, а? Не, вообще что-то плохо как-то видно. Ну, начинаем с пятерочки. Вот с этой. Вот она. Закапываем ее. Вот она будет здесь лежать. МД я уже настроил, чтобы время не тянуть. Это все вот так вот прикопаем. Так. Включаем металлоискатель. Ух ты, уже в снегу весь, а? Убери лопату, Сереж. Ну, значит, настройки стандартные. Единственное, усиление слабых сигналов. Так, подожди, на клавишу вот я на клавишу нажал нечаянно. Значит, получается у нас 55, сигнал четкий, стрелку ложит вниз. Ну и такой вот сигнальчик интересный. Убери лопату подальше, а? Нежненький, намного нежнее, чем у меди. То есть смотрим. 55, 52, стрелочка вниз.
Ну, сигнальчик такой, думаю, будет копать любой копарь. То есть вот такой сигнал у нас на 5 рублей от 1899 года. Сигнальчик просто обалденный. Мимо него не пройдешь никак, ребят. Ну а следующее давайте будет у нас... Сейчас телефончик выключу. Следующее будет у нас сережка. Ты как думаешь? Сережку следующий будем тестить? Да. Давай. Ну а вот, друзья, как у нас реагирует МД, когда монетка лежит сверху. Как вы видите, вот здесь она. Давайте мы попробуем. Ну, когда сверху просто металлоискатель, скажем так, сходит с ума. Хотя бьет действительно как пробка, когда сверху. Это 19, шкала вверх. Вот так вот, 19-18. Да, но на глубине и сверху два разных сигнала. Вот это, конечно, да, что-то более похоже на пробку. Вот так вот. Ну ладно, давайте потестим сережку. А вот, друзья, сережечку все я положил. Сейчас мы ее присыпем. Ну, где-то, да, на полштучка здесь будет. Давай ногами только аккуратненько. Сережку нам не жалко. Все. Все, сделал. Все, хватит. Так, смотрим. Вот она. Ну, скажем так, глубоко мы ее. Но все равно. О, хватает. Такой же четкий сигнал. Также 73. Стрелочка вниз. Ну, приятный сигнальчик. То же самое, копать бы я его стал. Так вот бьет золотая сережка. Звук просто радует. Так, теперь выкапываем осторожно. Только сережку не потеряем. Да? Ты выкапывать будешь? А потом попробуем серебряную монету. Сейчас, подожди-ка. Ну, а сейчас мы будем пробовать уже серебряную монетку 50 копеек Николая II. Так, ложим. Смотрим. Также на такой же глубине, что и золото было. Но я думаю, серебро... Давай, посильнее. Серебришко здесь не испортишь. Сигнал должен быть четкий, обалденный. Все, есть контакт, да? Есть контакт. Все, хватит. Это уже постарался. Так, серебришка у нас. Вот такая же глубина. Но слабее бьет серебро, чем золото. Не знаю почему. Хотя тоже так вот интересно. Не, да. А, не, звук уже, конечно... Все, штади, лопату подальше отставь. Ты же тут мешаешь мне. О, не, вот она. Хороший сигнальчик. Ну, циферки уже больше. У нас 72, 67. Сигнальчик устойчивый такой. И стрелочка тахографа, как мы видим, чуть повыше, чем у золота. Но опять же, такой сигнал не пропустишь. Вот так вот. Все выключаем и вырываем. А ты подожди, еще монету мне лопатой расфингачишь. Сейчас я выкупаю, а то загубишь. Ёк-макарёк. Сережку без пакетика кинул, ее тебе надо будет отмывать, блин. Да потише ты. Такой у нас, ребят, сегодня тест был на золото и на серебро. Металлоискателя 40 Pro. Хотя пора уже другое, что более нового приобретать, но пока финансы не позволяют. Вот такое интересное местечко. Земля, как мы видим, вполне копабельна. И, можно сказать, копабельно это супер. Иди копай. Снега, в принципе, не так уж и много. Может быть, сюда еще вернусь и похожу. Уже дверьми ты бьешь, да? Ну ладно. Сильно меня не ругайте за тест, как мог, так сделал. Заняться выходной особо нечем, поэтому решил съездить в лес и, можно сказать, подурачиться. Все, ребят, всем спасибо за просмотр, всем пока, всем удачи.